Добрый вечер. 13 января, 686-й день аннексии Крыма. Вы смотрите «Заман». В Крыму на 83-м году жизни скончался известный крымско-татарский писатель, журналист, переводчик Закир Куртнезиров. Он много лет заведовал отделом печати и издательских дел Духовного управления мусульман Крыма, был главным редактором газеты «Хидает». Его знают как автора многих книг на крымско-татарском языке. Я желаю нашему народу жить на своей родине в единстве. Как говорят, отделившегося волки съедят. В последнее время мы начали терять свою сплоченность. Давайте искореним этот процесс разделения. В единстве наша мудрость. Кроме этого, мы должны объединяться вокруг нашей религии. Об этом говорит и Всевышний в Коране. Все, кто живет по законам ислама, никогда в жизни не встретят на своем пути зло и несчастье. Россия отказала в экстрадиции Хайсера Джемилева в Украину. Как сообщил его адвокат Николай Полозов, защита теперь ждет суда по условно-досрочному освобождению. Как известно, Хайсер Джемилев в мае 2013 года во дворе своего дома в Бахчисарае из ружья нечаянно застрелил друга семьи Фивзи Эдемова. После аннексии Крыма Россия возобновила это дело, а самого Хайсера вывезли в Краснодарский край, где он был повторно осужден на 3,5 года колонии. Теперь Джемилев-младший отбывает срок в Астрахани. Отказ выплатить работникам 2/3 зарплаты вывел рабочих Крым-троллейбуса на небольшой пикет. После 10-дневного перерыва предприятие частично возобновило свою работу. На дороге крымской столицы выехало 15 троллейбусов. В правление Крым-троллейбуса уговаривают людей подождать и обещают выплатить деньги. Незадействованные в работе сотрудники ждут обещанные выплаты, но терпение у людей лопнуло. Нам обещали заплатить с 1 по 10 число. Как бы 2/3 зарплаты. Вчера нам говорил директор парка, а сегодня нам сказали, что нам ничего не оплатят. У нас тут творятся такие чудеса, что непонятно. Одни одно говорят, вторые другое говорят. И вообще народ от этого весь страдает. Мы всеми силами стараемся сохранить сотрудников, да, поэтому и выплачиваем 2/3 заработной платы, чтобы люди могли жить и существовать, да. У меня было 31 тысяча, теперь я получила 11. Нам засчитали вот только что приказ, что нам ничего не заплатят за эти 10 дней. Я, естественно, недовольна, потому что дети мои будут голодные. В жилых домах Керчи отключают лифты. Такое решение приняла российская администрация города, чтобы сэкономить электричество. Дату возобновления работы лифтов не сообщают. Также массово отключают от централизованного электроснабжения магазины. По словам предпринимателей, власти города хотят, чтобы они полностью перешли на генераторы. Исключение составляют только аптеки, хлебные магазины и цеха, где производят выпечку для школ. Лимит электроэнергии, выделенный Керчи, 42 мегаватта. Эта цифра прописана в графиках веерных отключений, которые развешаны на остановках общественного транспорта, в маршрутках и в подъездах домов. Также в графике указано, что такой лимит утвержден для Керчи на весь год. «Что такое хорошо?» Стихотворение с таким названием сочинила крымчанка после очередного отключения электроэнергии. Говорит, сидела дома без света, газа, без отопления, и ей пришло в голову написать стихотворение о ситуации в Крыму. Свое творчество она сняла на видео, а ее сын выложил его в Ютубе. Но явился Росспецназ. Отобрал он Крым у нас и устроил жизнь атас. А за это вся Европа повернулась, пардон, жопой и накрыла разом Россию медным тазом. Я же открою вам секрет. Кроме танков и ракет ничего в России нет. Сам же царь в Кремле сидит и народу говорит. Что же делать? Как нам быть? Как же Крым нам прокормить? Им вода нужна и свет. Ведь теперь там света нет. Обратился Путин к Богу. Укажи ты мне дорогу. Вроде я и не дурак, а попал в такой просак. И пришел ответ с небес. Да в тебе сидит сам бес. Ты, Вован, его гони. Украине Крым верни. Ну а если не вернешь, кое-чего ты отгребешь.
Теракт, в котором погибло 11 человек, скорее всего, совершил боевик ИГИЛ. Смертник из Сирии привел в действие взрывное устройство на площади Султан Ахмед в центре Стамбула, вблизи знаменитой Голубой мечети. Среди погибших 8 туристов из Германии, 1 перуанец. 15 человек ранено, 2 в тяжелом состоянии. Президент Турции Реджеп Эрдоган заявил, что его страна стала главной мишенью для всех террористических группировок региона. По информации турецкого агентства «Доган», турецкие спецслужбы задержали 3 россиян, вероятно, членов ИГИЛ. У них нашли документы, причастные к террористической организации, запрещенной в России. Целью была Турция. Они сделали это, чтобы нанести ущерб экономике. Это была преднамеренная атака. Конечно, это повлияет на туризм. Они приехали посмотреть нашу страну, и 10 человек погибли. Вы сами захотели бы снова приехать в этот город? Цены на нефть приблизились к отметке в $30 за баррель. Так дешево черное золото не стоило уже 12 лет. Сегодня цена подскочила до $31,5, но позже снова упала. За последние 1,5 года нефть потеряла 3/4 своей цены. Падение ускорилось после 4 декабря, когда страны ОПЕК на своем заседании не стали ограничивать объемы добычи нефтяного сырья. Сбербанк России в своем планировании начал расчеты по стрессовому сценарию, по которому цена на нефть составляет $25 за баррель. Как сообщил глава Сбербанка Герман Греф, $30 уже не актуальны. В бизнес-плане это был пессимистический сценарий, а в начале года он стал реальным. По его подсчетам, при таких ценах на нефть доллар может стоить 80 рублей. Пользователи соцсетей, высмеивая ситуацию, распространяют видео 80-х годов. Это отрывок из программы «Международная панорама». Советский Союз – страна большая, с мощной экономикой, богатыми ресурсами. Так что все эти блокады и санкции он уж как-нибудь переживет. А вот по союзникам Вашингтона, которые гораздо больше зависят от внешней торговли, политика ковбойских наскоков на нормальные экономические связи бьет куда сильнее. Укрзалезница готовит иск России о потере имущества в аннексированном Крыму. Его предоставят в течение 1-2 месяцев. После аннексии Крымская дирекция железнодорожных перевозок была подчинена российской администрации полуострова и переименована в Крымскую железную дорогу. Как сообщил заместитель министра инфраструктуры Украины Владимир Амелян, другие предприятия министерства также готовят подобные иски. Общая сумма ущерба, причиненного Украине аннексией Крыма, составляет 1 триллион 80 миллиардов гривен, без учета стоимости полезных ископаемых и упущенной выгоды. ДУМК собирается укреплять мусульманскую умму на полуострове. Муфтиат решил провести 16 января конференцию, чтобы осудить призывы к расколу мусульманской общины Крыма. Туда пригласили представителей 350 мусульманских общин со всего Крыма, а также представителей крымско-татарских политических и общественных объединений, крымско-татарскую интеллигенцию и общественных деятелей, а также мусульманских духовных лидеров России. 4 декабря лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев заявил о планах создать новое духовное управление мусульман Крыма в Киеве. После этого ДУМК выступил с заявлением, в котором осудил предложение создать еще один муфтиат и призыв вступления в батальон имени Номана Челебиджихана. На сегодняшний день мы все прекрасно понимаем, чем занимается муфти. То есть он уже на сегодняшний день не принадлежит самому себе. Если, допустим, 2 года назад он еще как-то там играл в политическом игре, то есть какой-то вес имел, на сегодняшний день это понимаем, что он просто пешка в чьей-то большой игре. И на сегодняшний день мы знаем, что во всем мире Мустафа Ага Джемилев, Рифата Ачубаров – это люди, которые признают все мир, и авторитет их не поддается никакому сомнению. И какие там не были условия, да, то, что они не идут на сговор с оккупантами, то, что они не договариваются с ними ни за какие там деньги, не продаются, это, то есть, дает большой плюс для нашего народа. Почему? Потому что это представитель нашего народа. Муфти оказался тоже перед таким сложным выбором, но все мы люди простые, понимаете, люди, которые имеют свои слабости, мы не будем никого обсуждать. Поэтому, конечно, судить, пускай его судит Аллах, но я считаю, что на его бы месте хотя бы нужно было промолчать и не говорить то, чего сегодня он говорит. Собирать конференции. С кем он собирает сегодня конференции? С муфтиятом
муфтиятом того государства, которое, в принципе, пришло и твою сегодня, то есть твою землю оккупировало. Это вы представляете такую ситуацию в Палестине? Приезжает представители, то есть еврейского государства, и будет, то есть с тобой вместе решать вопросы твоего народа, и вы будете улыбаться с ним, сидя за одним столом. То есть это человеческая натура. Сегодня оккупационная власть, которая находится в Крыму, она будет делать все, использовать любые возможные рычаги, любые использовать, то есть будет покупать людей, политиков, духовников, кого угодно будет покупать для того, чтобы легализовать свою, как говорится, преступную деятельность. На сегодняшний день ни для кого не секрет, что сегодня уже пропадает много наших молодых ребят, активистов, кто немножечко ведет против, то есть не пророссийскую политику, то есть у которых есть свое мнение, эти люди просто бесследно исчезают. В лучшем случае, если они оказываются в тюрьме, а в худшем случае они безвестно пропадают. И поныне от них даже никакой, как говорится, весточки нету. И поэтому на сегодняшний день, да, действия муфтия, то есть это не те действия, которые можно похвалить или, как говорится, сказать, что молодец, вот в тяжелую ситуацию он свой народ как бы спасает. Понимаете, на его месте бы, да, умный человек, лишнего вообще не говорил бы, избегал бы лишних конференций, выбрал бы нейтральную позицию, то есть мы, верующие люди, вне политики. А он сегодня понимает, что сегодня произошло. Лидеров крымско-татарского народа Мустафа Ага и Рифата нету в Крыму, то есть с таким весом авторитетов. И он понимает, что он остался сегодня единственным лидером для крымских татар на сегодняшний день. И, естественно, он пользуется этой ситуацией как может. Всех 5 бойцов правого сектора, которых обвиняют в участии в драке на турбазе Хата Магната на горнолыжном курорте Драгобрат, арестовали на 2 месяца. В ночь на воскресенье бойцы правого сектора якобы ворвались в заведение, избили персонал и применили огнестрельное оружие. Сами же бойцы получили тяжелые ранения. Члены правого сектора вместе с активистами гражданской блокады Крыма с 20 сентября блокировали административную границу Херсонской области с аннексированным полуостровом. Совместными усилиями они добились торговой блокады на законодательном уровне. Вони висловили вимогу до представників закладу щодо приготування їм їжі, зокрема повару та охороннику. Хоча заклад на той час уже не працював. Почувши відмову, вони безпричинно нанесли тілесні ушкодження, застосували насильство. Проте, незважаючи на те, що вони були озброєні холодною зброєю та вогнепальною, отримали відсіч і були затримані відпочиваючими та власником кафе. На цей час відносно зазначених осіб відкрито 9 кримінальних проваджень, в яких їм повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. В рамках досудового розслідування зазначених осіб буде перевірено на вчинення інших кримінальних правопорушень на території України. В зоне АТО боевики продолжают провокации огнем в сторону украинских военных. Незаконные пророссийские бандформирования не прекращают нарушать режим абсолютной тишины и условия минских договоренностей. За последние сутки наемники 24 раза вели огонь в сторону украинских позиций. Впродовж доби, що минуло, зафіксовано 24 епізоди застосування окупантами зброї. Зокрема, збройні провокації проти наших воїнів загарбники намагались втілити в життя в районі Пісків, Опитного, південніше Авдіївки, а також біля Новгородського, Зайцевого та Майорська. Бойовики знову застосовували стрілецьку зброю, гранатомети та великокаліберні кулемети. По опорних пунктах сил АТО, неподалік Троїцького, що у Ясинуватському районі Донецької області, бойовики продовжили систематично бити з підствольних гранатометів. Неспокійно було й на Луганщині. З автоматичних станкових гранатометів противник відкривав вогонь в бік наших позицій неподалік Кримського та Трьохізбенки. З початку цієї доби кремлівські найманці вкотре зі стрілецької зброї та підствольних гранатометів вели вогонь в бік Новгородського з великокаліберних кулеметів південніше Авдіївки. Впродовж ночі тихо було лише на Маріупольському напрямку. Экс-президента Украины Виктора Януковича признали самым коррупционным в мире. Об этом сообщает украинское представительство международной организации Transparency International, отслеживающей коррупцию в мировом масштабе и составляющую соответствующие рейтинги. Также в рейтинг вошли бывший президент Египта Хосни Мубарак и глава Чечни Рамзан Кадыров. Янукович – лидер рейтинга, за него отдали более 11,5 голосов.
Килограмм мяса или подписка на детский журнал «Арманчик» на весь год. Крымско-татарский бизнесмен и меценат Мухаммед Али Сулейманов призывает родителей помочь детскому журналу на крымско-татарском языке. Годовая подписка стоит чуть больше 400 рублей. Это средняя цена килограмма мяса в Крыму. Ранее из-за отсутствия подписчиков в Крыму закрылись издания «Крым», «Яна Дунья» и «Йылдыз». Это все новости на этот час. Хорошего вечера. Будьте с нами.